Здравствуйте, друзья! Я немного не управляюсь с монтажом больших проектов, поэтому сегодня немного полезностей в общую копилку знаний. Речь пойдет о скруглении углов. Конечно же, я подразумеваю скругление по большим радиусам. С малыми прекрасно справляются обычные радиусные фрезы. Самый простой способ сделать разметку при помощи шаблона и скруглить угол шлифмашинкой. Шаблон, который вы видите, мне подарил Михаил Макаревич, и за это ему огромное спасибо. Способ очень быстрый, но годится он только для тонких деталей. С толстыми деталями все не так просто. Даже если у вас набита рука, все равно ничего толком не получится. Сложно повторить контур и при этом выдержать перпендикулярность. Но самая большая сложность в том, что шлифмашинки неизбежно заваливают плоскость. Углы маленьких деталей можно обработать, например, на тарельчатом станке. А вот для крупногабаритных деталей этот способ вообще не подходит. В общем, такой способ не годится для чистовой столярки, но хорошо подходит, например, для садовой мебели, лишь бы не удариться ногой об острый угол. Второй способ самый быстрый и универсальный. Он подразумевает использование фрезера. Во фрезер устанавливается обгонная фреза с нижним или верхним подшипником. Положение подшипника определяет расположение шаблона, над деталью или под ней. Именно этим шаблоном я пользуюсь уже года 4. Достаточно один раз постараться и вывести идеальный контур угла, а по бокам приклеить две реечки для позиционирования. Изготовить пачку таких шаблонов под самые ходовые радиусы можно за 1,5–2 часа. Ну а хватит таких шаблонов, как говорится, на всю оставшуюся жизнь. Минусов у таких шаблонов всего два. Они боятся больших перепадов влажности. И второй. Под каждый радиус нужен отдельный шаблон. Можно, конечно, взять квадратный кусок фанеры и каждый угол скруглить под свой радиус. Но тогда нельзя приклеивать позиционирующие рейки. Они не дадут шаблону лечь на плоскость. Их придется прикручивать шурупами, и через какое-то время отверстия придут в негодность. Но зато такой универсальный шаблон можно сделать из металла. Мой друг сейчас делает лестницу и обратился ко мне с просьбой сделать шаблон на ЧПУ. У китайцев цена вопроса 2300 рублей, да плюс еще надо долго ждать, пока шаблон приедет. Ну а время, как вы знаете, самый ценный и невосполнимый ресурс. Да и цена у шаблона, мягко говоря, не совсем адекватная. К примеру, D16T 200 на 200 толщиной 5 мм стоит 710 рублей, а сплав AMG6 того же размера 630. Для изготовления я взял магниевую пластину толщиной 7 мм и купил несколько винтов с цилиндрическими шляпками. Магниевая пластина – это типографский штамп. На нем есть выемчатый рисунок, который не мешает, но я решил его убрать. И справедливости ради скажу, что пластина не из чистого магния. Этот сплав называется электрон. Можете погуглить. Все размеры могут быть произвольными, за исключением одного – диаметр шляпки винтов. От него зависит расположение резьбового отверстия на шаблоне. Почему это так важно, я расскажу буквально через минуту. Ну а теперь можно подготавливать управляющую программу. На ее создание ушло где-то минут 15 или 20. Я не стал заморачиваться и решил повторить конструкцию. Но сразу скажу, что сделать ее можно только на станке с ЧПУ. Если вы соберетесь сделать такой шаблон вручную, то конструкция будет другая, как в случае с фанерным шаблоном. На кромке нужно будет прикручивать ограничительные пластины. Отверстия под ограничительные винты должны быть просверлены очень точно, а просверлить их вручную, не ошибившись даже на 0,1 долю миллиметра, бывает сложновато. Шляпка должна касаться воображаемой линии, соединяющей прямолинейные участки шаблона. Если шляпка будет смещена вовнутрь, то не будет плавного выхода радиуса на прямой участок кромки. Ну а если наружу, то будет образовываться уступ. Так что решайте сами, какой из способов вам подходит больше. Для крепления пластины я просверлил отверстия по углам и раззенковал их. Зенковку сделал глубокую, чтобы не зацепить саморезы при выравнивании плоскости. От предыдущего заказа у меня остался промежуточный жертвенный стол. На нем уже сделана выемка, приклеены ограничительные бруски, и нули станка уже установлены, поэтому я не стал ничего менять. В недавнем ролике про изготовление кронштейна для микроскопа я жаловался, что крокодил невозможно зацепить на фрезу большого диаметра. Многие посоветовали использовать неодимовый магнит, и за этот совет огромное спасибо. В зубы крокодила я вставил магнит и прилепил его к фрезе. Но, естественно, сначала удостоверился, что этот способ работает. В момент опускания оси Z я ткнул датчиком во фрезу, и 0 по Z прекрасно определился. Теперь можно безбоязненно определять 0 по поверхности материала. Поверхность я выравнивал прямой пазовой фрезой диаметром 24 мм. Пылеудаление при этом не использовал. Во-первых, пылеудаление закрывает обзор, и во-вторых, хотелось показать ребенку, как горят магниевые стружки.
Длинных тонких стружек образовалась целая шапка, ну а мелочь уже я убрал при помощи пылесоса. Стружки горят очень ярко и красиво, но для безопасности ребенок наблюдал за процессом через окно. Все контуры и отверстия были профрезерованы фрезой диаметром 3,2 мм. Торопиться мне некуда, и скорости я установил небольшие. Фрезерование контура заняло чуть более 10 минут. Центральное отверстие и дополнительные вырезы нужны для того, чтобы удобнее было удерживать шаблон пальцами при расположении поверх детали. Другого функционала они не имеют. Кстати, предлагаю устроить тотализатор. Давайте вместе посчитаем, сколько людей напишет о том, что для изготовления шаблона стоимостью 2000 нужно купить станок за 350 тысяч. Поверьте, таких комментариев будет целая куча. У меня создается впечатление, что такие комментарии пишут люди, которые для поездки в булочную покупают автомобиль, а для того, чтобы пожарить картошку, покупают газовую плиту. Или постирать носки, нужно обязательно купить стиральную машину. Но все объясняется очень просто. Узость мышления таких писателей не позволяет им понять, что станки приобретаются для расширения возможностей мастерской. Ну а если не привязываться к станкам, то любую задачу можно решить и другими доступными способами. Для этого нужно лишь встать с дивана и немного пошевелить извилинами. Ведь только инструментальный парк и навыки определяют ваши возможности. Ах да, еще нужно желание и четко поставленные цели. Толщину мостиков я задавал 0,3 мм, поэтому дорезать материал можно обычным скальпелем. Магний очень пластичен. При нарезании резьбы металл тянется и образует бугорки. Чтобы этого избежать, отверстие лучше сразу раззенковать. Как обычно, резьбу я нарезаю при помощи шуруповерта. Нужно тщательно следить за перпендикулярностью. Кстати, сейчас может показаться, что шуруповерт завален вправо. На самом деле я не уследил, и при видеосъемке камера была завалена влево. Самые короткие винты, которые мне удалось найти, все равно оказались слишком длинные. Их нужно укоротить. Делается это предельно просто. В тиски зажимаем пластину с резьбой нужного диаметра. И в эту резьбу вкручиваем винт. У меня толщина пластины оказалась маловато, и под шляпку винта пришлось подложить шайбу гровера. Выступающую часть уже можно срезать при помощи болгарки. После выкручивания винта последний смятый виток выпрямляется. Можно оставить и так, но этот виток я все же удалил алмазным надфилем. И последняя мелочь. Чтобы не держать в памяти радиусы скругления и не запутаться, лучше награвировать на поверхности цифры. Для этого уже нерационально использовать станок с ЧПУ. Вручную получается раз в 20 или 30 быстрее. Осталось проверить, как работает шаблон. Еще раз напомню, если вы используете фрезу с верхним подшипником, то шаблон должен располагаться сверху, если с нижним, то естественно снизу. Угол скругляется за один проход, и результат получился отличный. Так что вот вам, пожалуйста, бизнес-идея, и такие шаблоны можно ставить на поток. Время изготовления 20 минут, цена материала 700 рублей. На этом на сегодня все. Не забывайте ставить оценки и делиться этим видео с друзьями, ведь репост – это лучшая благодарность. А я с вами ненадолго прощаюсь и желаю вам всего самого доброго. До новых встреч!